Меня зовут Виталий, я приехал из Кузбасса. Зовут Роман Исмаилов, я приехал в город Иркутск. Меня зовут Александр, мы приехали с ребятами с города Кемерово. Илья, город Иркутск. Алексей меня зовут, город Ярославль. Меня зовут Ваня, я с Москвы приехал учиться. Мне сказали, что тут хорошо объясняют. Вся техника есть и лучше не найдешь. Приехал на С9, приехал на Т-17, С-17, С-17+. С9 и Т2Т по силикону. 17-19 серия, Вудсмайнер, получается, 20-21. В интернете я смотрел до этого видеоролики, ничего не было понятного, потому что пока ты не будешь, то есть сколько знаний не будет, ты ничего не поймешь. Вот с каким уровнем знаний вы приехали к нам, как вы себя оцениваете? По ватсмайнерам 0. Совершенно. Уровня знания у меня так особо, и, можно сказать, не было. Понравилась теория, практика по БП. То есть мне действительно не хватало знаний. Тут получил много полезной информации. Знания, которые, в общем-то, мне позволят нормально работать. Я приехал с нулевыми знаниями вообще, в принципе, по классикам, да, и за несколько уроков, в принципе, я думаю, я могу много теперь рассказать. И вообще есть понимание в диагностике, как их покупать, как продавать, то есть, это очень важно. Сами преподаватели, то есть, объясняют все четко, внятно, понятно, то есть, показывают, помогают. Хорошо объясняют, вталкивают, убивают, даже оставляют иногда на дополнительные занятия. Выше 10 это точно, потому что все объясняет хорошо, все показывает. Профессионализм, я думаю, 10 точно. Знания подают, то есть нам дают хорошее, это с высоким уровнем, то есть самое главное, что от человека зависит, а не от них, то есть. Приедем еще на другие модели обучаться, то есть я, скорее всего, привезу еще ребят, поэтому мне очень все понравилось. Сможете ли вы порекомендовать наш сервисный центр, так сказать, своим друзьям, знакомым, которые хотят обучиться? Да, могу.